Здравствуйте! С вами команда КВН. Поехали! Вообще-то КВН это командная игра. Ты что, обиделась на нас? Что? Малску и полетели. Девочка с голубыми волосами, на фоне не покажется лысой. Итак, все знают мужской пикап. Давайте же представим женский пикап. Мужчина, я извиняюсь, не угостите дому котлетой. Может, все-таки вино? Не, градус не понижают, закусить тогда. Чтобы Лексус от Саля не доехал быстрее, он на крышу вместо сирены установил двух певчих бабушек.

Мадек, Алла Штукатурка, Сидней. Боже, вы на молодости. Итак, а мы продолжаем. Сейчас стереотипом есть то, что мужчина должен зарабатывать больше, чем женщина. Давайте же представим ситуацию наоборот. Дорогой, да мой борщ. Кончилось твои борщи, буржуй! Ми ні зарплату повесили. Мені теж. Барщика немає, котлетки будуть через 5 хвилиночок. Mm -hmm. Золотая свадьба циган закончилась ломбардом. І mm -hmm. так представим зная продавец обуви. Женщина борить сапожки. Хороші сапожечки. Ну вони на нозі болтаються, великі, ну девушки, носочек Діни, так <laughs> цвет. Цвет идеально подходит под цвет ваших гланд. Який гланд? Просто, кажу, у вас гланды очень красивые, так и хочется на них дивиться. Девушка, берите, моделька без что но у меня сын ходит. Что, женский? Нет, сын в 9 месяцев, такая рада. Нет, все, все хорошо. А сколько стоит? Две тысячи. Вы что, смеетесь? Да. А спонсором нашего выступления является школа медляков Александра Поветкина. 9-12 раундов бесплатно. Итак, представим девушку-кинолог на прогулке с парнем. Фу. Фу. Фу сказала. Вика, что ты фукаешь? Да фу, одеколон свой поменяй, ну. Крикнула кухня, то из строя вышел даже холодильник. Для своих бабушек мы всегда остаемся маленькими внучатами. Итак, бабушка и внучка. А наша Таня. А вот наша Таня. А наша Таня. А, вот наша, Таня. Наша, Таня, а вот наша Таня. Бабушка. Мне 20 років, какие прятки. Бабушка в тебе на секунду не вечно. Квартиру перепишет. Так что подойду и А да, ну, а... Многим известно, что в, что в Житомире есть кафе Брама, где вход исключительно по ключам. Давайте же представим, что все заведения города Житомира будут работать по такому же принципу. Куда бы это нам пойти? У нас нет ключа! Но я знаю, кто нам поможет! паспорту! У меня есть ключи без каньона! Каньон! Каньон! А наше выступление мы хотели бы закончить новой житомирской традицией. На свадьбе директора Глобала молодые делали караван.